잠에서 깬 주인공 빅터. 그의 직업은 건축가였는데 갑자기 이상현상이 발생하고 Я прошу прощения, здесь что-то про... 사람부터 건물까지 이 세계는 정상이 아닌 듯했죠. 그런데 빅터가 정신에 집중하자 건물이 회복됐고 갑자기 괴물이 나타나 빅터를 공격하는데 빅터를 구해준 사람들. 빅터는 일단 사람들을 따라 도망치기 시작하죠. Вообще кто? Куда мы идем? Что со мной? Откуда мне знать? Авария или передоз? В коме. То есть это все сон? Те, кто впадает в кому, попадают в одно и то же место. 알고 보니 이곳은 코마 상태인 사람들이 오는 가상세계였죠. Это нора, такое бывает. Покажи ему тут все. И посели наверху. Шли. Ян говорит, где-то в коме есть целый остров свободный. Ищем тех, кто поможет нам туда добраться. И он почему-то очень уверен. С балкона, он у вас тут типа самый главный? Типа тут дольше всех. Что в тебе такого? 그렇게 다음날 В коме у некоторых открываются уникрит. Он зов чувствует на расстоянии. Он маршруты строит. Посмотрим, в чем ты у нас такой особенный. 빅터의 초능력 테스트가 시작되는데 Конечно, не очень. Ты что же не можешь ничего? 한편 다음날 Правда, способности бывает. Человек чувствует, что может что-то. Я почти ничего о себе не помню. Из груза воспоминаний мы можем начать с чистого. Но это не значит, что... 아무튼 이들은 괴물들을 피할 새로운 정착지를 찾고 있었는데 Не опасно. Мертвый мозг рождает вот это. Вы меня отключили, чем так. 리더 팬텀에겐 투명한 능력이 있었고 무기시설을 지키는 군인들을 상대하는 이들. Прикрой меня! 클라이에겐 치유 능력이 있었죠. Есть! 군용 잠수함을 발견한 이들. 이들은 어뢰를 가져가려 하는데 Хоть тебе не помню. Ты чего? 괴물들이 접근해 오고 Нам остается, все остальные за мной! Все ко мне! 위기의 순간 빅터의 초능력이 발현되죠. Ищите ее к выходу. Дуру вниз потянула, меня за ней. Я первым делом подумал, что я уже... В бою можешь стенку построить там, где надо? Ну да, смогу, мостик. Молодец. Годишься отряду архитектор. 한편 빅터는 다시 초능력을 연습하는데 Пытаешься строить? Ну да, пытаюсь. У тебя не получается. Да, совсем. 능력을 터득한 빅터. Говорят, у тебя в комнате много воспоминаний. Это авария, в которую ты попал? Въехал на очень важный заказ, и
А эта женщина были близки? Я не помню, но я чувствую, что Ян прав. Мы ничего не помним, мы можем начать жизнь с чистого листа и... Я тоже это чувствую. 그렇게 될 놈 될 빅터는 바로 플라이와 눈이 맞아버리죠. Стороны, не отходить, не растягиваться. Для строительства острова, вот мы пройдем между холмов. 그렇게 이들의 이주가 시작되고 Жнец! С таким балластом мы никуда не убежим. Шанс добраться у нас будет не скоро. Лучше разделиться, проверить все на эту точку и выбрать новый маршрут. Расходимся. 빅터는 웬 비행기를 발견하는데 무언가를 보고 놀라는 팬텀. Уходить надо! Все, да, сюда. 알고 보니 팬텀의 몸이 괴물로 변하고 있었죠. Все не так, как вы думаете. 결국 팬텀이 동료를 잡아먹고 Детектор в автобус! Туда! 갑자기 이 세계가 붕괴되기 시작하는데 이는 알고 보니 빅터의 정신이 돌아온 것이었죠. 사고 당시를 떠올리는 빅터. Уже близко. Тебе аванс заплатили? В чем тут аванс? Ты телевизор смотришь? Не заплатить деньги. Нам сказали, что вы будете один. Извините, у нас очень строгие правила. Стой. Что? Вот, пусть будет. 플라이가 빅터의 여자친구였네요. 빅터는 자신의 설계도를 사려는 의문의 건물에 들어가는데 Я прошу прощения, а чем занимается ваш организм? Что слухи разные ходят. Состояние глубокой комы человека, большинство даже не подозревает. Я уверен, тебе понравится. 이들이 바로 코마 세계를 만들어낸 나쁜 놈들이었죠. Что? Что там было? Давай, гони, гони, гони! Слушай, почему ты никогда меня не... 그때 사고가 나버리고 빅터와 플라이가 이들에게 붙잡힌 것이었죠. Кто вообще такие? Группа ученых, которые хотят... Каждый получает в коме, что он хочет. Вы просто больные, сумасшедшие. Просто отпустите нас, пожалуйста, и все. Тем не менее, ты сделаешь то, что... Где ты ее оставил? В поле? И гробил ее и себя. Короче, строишь остров и свой город на нем. 결국 플라이를 살리기 위해 다시 코마로 들어온 빅터. Нам надо идти. 빅터는 자신의 능력으로 새로운 세계를 건설하기 시작하는데 Ян, я все построил, отпусти нас. 갑자기 사라지는 동료들. Кислородное голодание мозга. 놈들은 약속을 어기고 말죠. Попрощаться. Стой! У меня много дел. Мы проснемся и его отключат. 빅터는 동료들을 데리고 어디론가 향하는데 빅터가 온 곳은 바로 코마 세계 속 자신이 갇힌 건물이었죠. 그런데 병실의 위치가 현실과는 달랐고 Попробуй искать мне по расположению комнат. На картине в той комнате. Настоящий архитект набьется, чтобы продлить жизнь человека. А я смог продлить на 1000. 공격에 실패하는 빅터. 그때 나쁜 놈이 괴물에게 먹히기 시작하는데 알고 보니 이는 괴물로 변한 팬텀이었죠.
이때 플라이도 소멸되고 빅터도 사라지는데 다행히도 깨어난 빅터. 빅터는 서둘러 플라이를 깨우죠. 당황한 직원들을 뒤로한 채 빠져나가는 두 사람. 시간이 흘러 빅터는 어엿한 건축가로 자리 잡았네요. 지금까지 영화 코마였습니다. 갑자기 비상벨이 울리고 어디론가 향하는 군인들. 도대체 무슨 일이 있었던 걸까요? Военный контрактник? Так точно. Увольнительным 2 недели. Крутой парень, да? 휴가를 나온 군인이 알찬 휴가를 보내고 있었는데 모스크바를 제외한 전 세계에 정전 현상이 일어나죠. Это что? По телевизионных каналах время. I don't understand. What are they saying? Отцу. Это быстрые разведыватели. Присаживаемся в крайнем крупном населенном. 한 마을로 정찰 임무를 나가는 군인들. 사람들은 모두 죽어 있었고 Мертва уже несколько часов. Но людей застал кого зачем? 갑자기 기습을 당하는 한 군인. 그런데 그는 초인처럼 보였죠. Человек? Позвони отцу. Папа умер, мам, 3 года назад. Рота смирно. Разрешите представиться. Полковник Космоловская. Вы уже знаете, 24 дня назад потеряна вся связь с большей частью мира. Внезапно пропало электричество. Нам предстоит узнать, почему. 그렇게 인트로의 상황이 펼쳐진 것이었는데 이들을 공격한 건 바로 야생의 곰들이었죠. 그리고 군대에서 다시 만난 두 사람. Мир тесен. А уж теперь-то особенно. Никогда не подумал, что ты врач. Рассказала. Прости. Не медведи могли целенаправленно атаковать Алан. Слышали про сенсов? Одного события якобы открыли сверхспособности. Я выбрала одного самого сильного. Сейчас в военном госпитале. 한편 초능력이 있는 사자에게 누군가 찾아오는데 Я Женя. Первая волна уничтожила всю электронику, пустила механизм самоуничтожения биологических. Третья. Все, кто остался в карантине, нападут на нас. Уходи. У вас все в порядке? Почему вы его пропустили? Кого? Вот он стоит, вы что, издеваетесь? Такое ощущение, что меня глючит. Ну как вы, товарищ сержант? Оставишь нас на минуту? Ну как ты? Там на физиотерапию походишь и все. 격리구역을 수색하던 군인들은 믿기 힘든 광경을 보게 되죠. Которое было изучение обстановки в Мы находимся в состоянии войны. в городах, также обострилось. 그렇게 수색 작업은 계속되고 Извини, я уж тебя решил разбудить. Завтра проспишь. Оля. Твою мать. 한편 사자에게 또 누군가 찾아오는데 Женя говорил тебе обо мне. Это глюки. Все, у нас очень мало времени. Ты другой. 그의 형체는 다름 아닌 외계인이었죠. Здесь кто-то был. Приходит сюда за едой. Какого хрена вы делаете? 외계인은 사람들의 마음을 조종할 수 있었고 Скоро здесь будет миллион таких, как я. Ты не человек, кто ты такой? Вижу движение. Всем приготовиться к выходу. 움직임을 포착한 군인들.
그런데 인기척의 정체는 한 소년이었죠. Живой. Виктор Иванович. Подросток лет 14, сцепил растяжкой руки ноги на месте. Он тут что, один? Ты хочешь сказать, что все это из-за злослушными рабами инопланетян? Если упрощать, то да. Остался за пределами круга, больше им не принадлежит. И зачем вам наша планета? Планета еще долго будет пригодна для жизни. Что случилось? Я не знал, что ты еще выжил. Как там у остальных ситуация? Да я не в курсе особо, но вроде спокойно. Береги себя, ладно? Зафиксировано движение. Смотри, тебя как зовут? Степа. Вы здесь главный, да? Да, я лейтенант. Я главный в этой стае. 그때 소년이 지휘관을 살해해버리고 의문의 기습이 시작되죠. Лейтенант убит. Как убит? Пацан, которого подобрали, раненый. Зафиксировано движение. 세뇌당한 시민들은 군인들에게 엄청난 공격을 퍼붓고 Тот, который управляет ими, он такой же, как ты. Именно. Его зовут Ра. Он их хозяин. Его нужно убить. Наша разведгруппа атакована. Мы перешли в наступление. Седьмая. Направление на Киров. 그런데 공격을 당한 건 한 곳만이 아니었죠. Война началась. Они нападают на нас. Это мы пока не узнаем. 외계인은 일단 본부로 향하고 Сейчас. Слушай. 사샤는 사람들을 세뇌시키는 외계인의 위치를 알아내죠. Не понимаю, небоскреб? Он там. В Кирове. Нет! Мальчишка зарезал лейтенанта. Могут притворяться кем угодно. Патроны, хавчик собираем, парни. Мне нужно тебе кое-что сказать. Он меня видел. Не бойся. Не позволю ему добраться до тебя. 그렇게 외계인 일행은 빌런 외계인에게 향하는데 А Саша поехал во второй машине. Ра увидел Сашу и теперь знает, находиться с ним рядом опасно. Остановите машину! Возвращаемся, живо! 착한 외계인 때문에 본부의 위치를 알아낸 빌런 외계인은 본부에 총공격을 가해버리죠. 결국 전멸하는 러시아 부대. Какого черта? Ты знал, они погибли! Эти ракеты могли ударить по нам, то не осталось бы никакого шанса. 살아남은 군인들과 외계인 일행이 만나고 Мы идем на Киров. Опять в это пекло. Мы только что оттуда. Аванпост уничтожен. С командованием связь потеряна. И вся надежда теперь на нас. Стой! Отставить! Он на нашей стороне! 이들은 최후의 전쟁을 하러 향하죠. 그런데 세뇌받은 시민 부대가 이들의 앞길을 막고 말도 안 되는 싸움을 시작하는 이들. 전멸해버린 시민들. С собой несколько бойцов. 그런데 아직 시민 부대는 많이 남아 있었죠. 결국 나머지 일행도 옥상으로 향하고 드디어 만난 빌런 외계인.
상대도 안 되는 군인. 착한 외계인과 빌런 외계인의 결투가 시작되고 이들은 마침내 빌런 외계인을 처리하는 데 성공하죠. 그런데 착한 외계인은 모든 시민들을 전멸시켜버리죠. Не бойся, все так, как должно было быть. Что нам делать дальше? Сильнее настолько, что вы стали представлять для нас, а когда они прилетят, вы убьете их всех. То есть для тебя это математика, жизнь человека? Не нужны. Вы и ваши дети станете началом новой цивилизации. Только ты не бог! 남자는 외계인을 공격하는데 Простите. 그렇게 여자 지휘관이 사망해버리고 군인은 외계인을 공격하는데 Здравствуй, хочешь убить меня? 남자가 외계인과 함께 뛰어내리죠. 그때 외계 함선이 도착해버리고 함선으로 들어서는 세 사람. 함선 안엔 수만 명의 외계인들이 수면 중이었죠. Они все спят. Скоро они выйдут из анабиоза. Не успеем, да и патронов не хватит на всех. 외계인들을 한꺼번에 처리할 방법을 알아낸 이들. 그런데 마지막 남은 캡슐들엔 어린 외계인들이 수면 중이었죠. 결국 깨어나는 어린 외계인들. 지금까지 영화 블랙아웃 인베이전 어스였습니다. 1980년대 러시아의 한 공항. Не в Москву летите? Нет, То могу подбросить. лечу в Благовещенск. Я не верю в миф. 주인공 라리사는 신혼여행을 떠나는 것이었죠. А ведь только поженились. Ты когда первый раз летала, ты тоже? Конечно, боялась. Да вы проходите, я бабуле помогаю. А я не хочу. Так спать не буду. 그렇게 비행기가 이륙하고 Воздушной трассы Хабаровск-Москва. 그런데 그때 갑자기 추락하는 비행기. 한편 라리사의 과거 이야기가 시작되고 Ну ты даешь, Вала, уже забыла обо мне. Весь год только о тебе и думал. Знаешь, а я рад, что ты вернулся. О, у меня ничего не получилось. Слышишь? Лора. Прости, что я не полетел с тобой. Вместе у нас бы все получилось. 시험에서 떨어진 라리사를 위로해주는 블라디미르. Здрасте. Так долго. Не переживай так, Ларчик. Вступительные экзамены в наш пединститут. А иногда даже и к лучшему. Важнейшим моментом в Платоновском... Каким образом мы искали? Твой пришел.
청혼하는 블라디미르. Ты родишь мне сына? А учеба? И которая мне по наследству от бабушки досталась. Поначалу будет тяжеловато, ну, потом... 그렇게 두 사람은 곧바로 결혼을 하게 되죠. Каждый раз вокруг рассыпется самый яркий свет. Спасибо. Мне побольше. Здесь устроились? Да. Это все Володя. Вот давайте за это и выпьем. А как там мама? Не знаю, мы с ней не общаемся. Вов, это не дело. У нее есть наш адрес. 블라디미르는 부모의 반대를 이기지 못했는데 Есть кто? 시점은 다시 추락 직후로 돌아오죠. Служка на разведке погоды столкнулась с гражданским. Нужно найти виновного и как можно скорее. Отработал. 부상을 대충 수습하는 라리사. Володя! Есть! Здравствуйте, товарищи. Хотя простая, установить виновных. Вам срочно телеграмма. 라리사의 부모도 소식을 듣게 되고 Пока я буду в лагере, облетите место крушения. 헬기는 라리사를 발견하는데 Мы живых не ищем. Ребят, фуражку нашел! 러시아 정부는 이를 덮기에 급급했죠. Пойдемте покажем, как мы работаем! У каждого обломка ставить человек. Старший сразу ко мне. Это вам главное, а мне главное похоронить их достойно. 그때 라리사가 호랑이를 마주치고 나침반을 만든 라리사. 그때 라리사가 늪에 빠져버리고 Ну что, товарищи, ситуация очень... По инструкции мы не должны следить за военными самолетами. 불러 떨어지는 라리사. 한편 비행기 사고의 진상이 드러나죠. Почему не сообщили в маневре в гражданский сектор? Они должны докладывать только нам. Что-то не сходится инструкция. 또 호랑이를 만난 라리사. 결국 절벽에 떨어져 버리고 겨우 밤을 보내는 라리사. Вы свое все собрали? Все, что нужно, собрали. А виноватых? Каждый допустил ошибку. Непонятно, кто больше. Найти всегда легче, чем истину. 조사관의 마음이 흔들리고 라리사는 꼭대기에 도착하는데 Только дождись меня.
계곡을 건너는 라리사. 라리사는 조명탄을 발사하죠. Что-то с самолетом. Где? Под Завитинском. Поехали туда. 라리사의 부모는 곧장 현장으로 향하는데 Взять и перекрыть общественную дорогу. У меня приказ. Поехали. Да, поехали. 블라디미르의 엄마가 바리케이드를 뚫어버리죠. Дима! Куда? Стоять! В самолете была наша дочь. Здравствуй, Иван. Что случилось с самолетом? Я ничего не могу рассказывать. Димка, будешь ты человеком. Там были наши дети. Он упал. Покажите мне тело моего сына. Я вас понимаю, но продолжать поиски не имеет смысла. Пустите меня туда! Смотрите внимательно и запомните, пожалуйста. Мечтали вернуться и строить дом, родить детей. Понимаю, что шансы маленькие, но а вдруг? 한편 라리사는 저체온증에 시달리고 С Иваном этим в институте вместе учились. Такая маленькая была. Лариска, вы когда там летали, что странного не заметили? Повариха только тогда. Какая повариха? Около лагеря махала, бортмеханик заметил. Я в лагере всех знаю. Там поварихи нету. 결국 사실을 털어놓는 조사관. 라리사는 블라디미르의 짐을 발견하죠. 그때 마침내 블라디미르를 발견한 라리사. Помните место, где видели девушку? Помните, товарищ князь, сейчас никак не получится. Начнет. И прогноз не дожди, и шквальчатый ветер. Не по инструкции. По-человечески. 라리사는 죽은 블라디미르를 끌어안죠. А почему тогда не сесть? Раз, но не садится. Нет, здесь ее видел. 마침내 헬기가 라리사와 가까워지고 다행히 바로 발견되는 라리사. Как ниточку ветер носит 그렇게 라리사는 구조되죠. нас. Что ушел ты жива на мгновенье крик. 그리고 이 말도 안 되는 이야기가 실화임을 알려주며 영화는 끝이 납니다. 영화 플라이트 811 유일 생존자였습니다. 영상 재밌게 보셨나요? 영상 재밌으셨다면 구독과 좋아요 꼭 부탁드리고요. 짧은 리뷰 형식의 특성상 생략된 에피소드가 많으니 꼭 풀버전 감상을 추천드립니다. 그럼 저는 더 재밌는 영화로 돌아오겠습니다.